В городе э, протекают, Вадик, расскажи, две реки крупные, Самара, Волк. Мы столица Западного Донбасса. Столица Западного Донбасса. Хороший, красивый город. Тут большая часть населения ну, шахтеры, которые ждут 7-23 число. Это любимое число шахтеров в месяц. Слово работы тяжелое. Тяжелые, тяжело работается. Потому что это все-таки не с мамкой в рейнике лепить. Я уже работаю 6 лет. Грязно в городе стало. Надо навести порядок, навести порядок. Каких-нибудь больше спортивных соревнований, состязаний в парке можно было бы навести порядок. менять кто будет? Меня это будет мэр да, нашего города, которого, кстати, еще даже не определился, да? Или определился Будет второй, второй тур. Второй будет второй тур, да. У меня было такое, что после того, как выборы, да, в нашем городе, и звонит мне начальник, типа, проголосовал, не проголосовал, вот в этом плане, то есть было такое, но ну, не было там какого-то определенного кандидата. Ну, короче, собрали вот так всех, и вот товарищи, товарищи, вот наш этот Кандидат в этот, ну было где-то что-то такое, но правда не знаю за кого там, ну, наверное, скажу, что до вершины. Вот, выдумал, все секреты. Кандидаты, да? Да, я новый мэр города сейчас. Да, да, мы за тебя. Мы да. я, это понятно. Как хотя бы, по Давай, давай. Все плохо. Все плохо. Все запущено. Нам, нам хоть и подняли оклад ну а толку. Мы получаем 50 долларов. Да? И а, нам подняли. Не, ну в принципе не 50 долларов, это так образно. 300 долларов получали мы. Раньше, если по курсу 8-300, было нормально. Сейчас по курсу 24 уже не нормально. Получаем, а получается, долларов 40, 70. 40. А то и меньше, 50 долларов. То ли 300 долларов, то ли 50. У нас цены получаются как в Киеве, а зарплаты в два раза ниже, чем от Киева. Не нравится, нам мэр не нравится, бывший мэр запустил наш город, дороги сделал, как руины. Тяжело. Тяжело. Багатьох організаціях робив. Ну, в останнє час в Дніпровській автобазі, а тепер от вийшов на пенсію. Скільки? Ну, Це підработок до пенсії, тому що зараз нашої пенсії не вистачить навіть на неділю, щоб більш мені прожити. Ну, Раніше були і автобази, все ж це було, і заводи були. Ну а тепер це фірми, фірми, фірми. Голосував, так що ж? навряд ли воно что-то изменится к лучшему. Так что это просто, как говорят, никуда гроши на рынке, потому что в 90-е годы Союз развалился, тогда на заводе работали, химзавод же, он же закрылся. И в принципе тогда вся страна только чем и занималась, только торговала. Это мы как-то уже в это втянулся и уже. Раньше было, потому что знаешь, что она более все стабильно была, все спокойно было. А сейчас просто мы не знаем, что она будет как бы до Нового года дожить, а что будет после Нового года. Абсолютно тьма. Ничего хорошего не будет. Вот хорошего ничего. Перспектив никаких только на дно. Ну, не, вообще, конечно, люди с ужасом ждут, что, что у них будет. С ужасом. Люди уже так лишь бы, чтобы войны не было, но неизвестно, что у нас будет. Это сейчас тихо, а неизвестно, что у нас будет через месяц. Как, как относится, относится к этим образованиям ДНР, ЛНР? Честно, я скажу так, то, что сейчас там происходит, по крайней мере, у них хоть на развитие идет. Восстановится, у них там будет нормально все, там хоть более адекватные люди. А... возьмите наших, на наших посмотрите мне, они ж только так, того убрать, того убрать, того снять, не только Они больше ничего не делают. А, ну да, деньги и все просто да, по всему миру точно. Да. нравится, может быть, если дорога, ну, можно ноги поломать. живые, а, а сейчас отшиваю. А вряд ли, покуда это власть будет, покуда такие будут. Мы как живут медики города Полнограда. Не, не очень. Не очень хорошо. Почему? Если это как говорит, все там? медики. медики? Зарплата 2000. Почему-то об этом никто не хочет говорить. Это не указывало. у каждого. У кого-то гораздо меньше. Ну как может прожить человек на зарплату 2000, если он не подрабатывает, допустим, если это доктор частной клиники? Я не понимаю. Мне лично это непонятно. Они согласны на второй тур. От, от многих я это слышала. Многие согласны. Многие да. А как это даже, будет? Даже, как ну, будет? Независимо там, да, это как политический будет? ход, там, допустим, либо не политический ход, уменьшить там, количество населения выборцев, тогда увеличить. Это даже, ну, на мой взгляд, не важно, там 88 тысяч, 92 тысячи, ну, по крайней мере, большинство, с которыми мы общались, да мы согласны, пожалуйста, пусть народ убирает. там, Пусть там, там оппозиционный блок там побеждает, или там проукраинские силы. И те, и другие были, там, пожалуйста, давайте еще раз выберем, пусть народ скажет свое мнение. Неважно, какая политическая сила победит, но народ согласен выбираться. Конечно, разочарованный народ. Такое будет второй тур, до да, 15 числа. Підете на вибори. Ну так а що він дасть. Вершина, як був, він, так і останеться. інші ну, кандидати, вони слабше, слабше. І в них менше голосів, звісно. За них хоч голосуй, хоч не голосуй, вони все одно не пройдуть. Я, я пойду. Я пойду, тому що я, я, я віжу е, позиційний блок. Погане настроєння. Мені, допустим, не подобається ні один, ні вторий. Придеться. Кого так вибирати? Да. Придется, да, пойдем. Придется. Будем надеяться на хорошее будущее. Ну, пойдем, конечно. Конечно, бы не хотелось бы вершину, понятно, что это человек такой что воровленький, скажем так. Но лучше пусть будет он, чем вот тут был с железякой в голове. Поверьте. Девять образования это нереально мне человека ставить на такие. Жеку, да? Жека Терехов такой есть. Я думаю, если поставить его... Ну попробовать хотя бы. Все эти предыдущие. Э, ну конечно, да, но не то. Вот а хотелось бы. Я думаю, можно изменить что-то. Не пойду. Чего? А кого я должна выбирать? Ну кому я должна доверять? Ну не знаю, как бабушки, но молодежь пойдет, потому что молодежь будет поддерживать Терехова, потому что извините, выбирать э, того кандидата, который идет от об блока... Я думаю, это будет глупо. Даже если победит без ОПА-блока, блока, нужно победить по-честному, как это уже, по закону.